Хорошо, вот уже завершая наш диалог, вот какие у вас прогнозы, да, чем эта ситуация может завершиться? Или уже, в общем-то, можно сказать, что, ну да, ну вот был в этом, крымский народ в этом составе, теперь он в этом составе, продолжает какую-то некую свою историческую миссию, но в ближайшее время никаких особых подвижек или сопротивлений или протестов или непонимания ситуации у крымских татар уже не будет, они приняли ту реальность, которая есть. Нет, у абсолютного большинства уверенность, что это оккупация временная. Я имею в виду точку зрения крымских татар. Но вопрос в том, сколько это продлится. Три месяца, полгода, два года, три года, некоторые говорят, а может быть, лет десять. Угу. Но ну, а в том, что все равно, это, поскольку ну, иначе и думать нельзя, потому что весь мир, за исключением некоторых стран изгоев, эту российскую агрессию никто не поддержал. Угу и поэтому я на эту тему разговаривал и в брюсселе в штаб-квартире нато по приглашению генерального секретаря я туда ездил и в совете безопасности всех и в конгрессе и в сенате сша и последний мой визит был в организации исламского сотрудничества угу. там везде никто не воспринимает эту оккупацию это потому что вызов всему мировому сообществу угу. это действия, которые ну характерны может быть для 16 17 века так вот я по праву сильно пришел отхватил у тебя территорию ну, да. и... но когда мне говорили в том числе в нато что это не, не при... мы применим те или иные санкции россия дорого заплатит за это на мой вопрос ну хорошо россия заплатит тем более путин не со своего кармана будет платить а заплатит и останется что тогда? Ну, они, НАТО, сказали, пока мы не планируем военный аспект. Ну, слово «пока» было применено. Угу. Но они сказали, что будут санкции таковыми, что э, они освободят эту территорию. Вы верите в это так честно? Вот ваш оптимизм на сколько процентов? На сто процентов я верю в Аллаха только. А так, э, кто знает. Но и госсек... заместитель госсекретаря тоже с абсолютной уверенностью. Они меня только просили о том, что я по СНН тоже говорил, о том, что здесь э, такое наглое нарушение Будапешского соглашения, потому что вместо того, чтобы защищать нашу территориальную целостность и нашу безопасность, угу. одна из этих стран, гарантов, воспользуясь нашей трудной ситуацией, решила отхватить нашу территорию. Ну, да. Коль так... Э, в украинском обществе зреет мнение, что нас предали, что мы можем рассчитывать только на себя. И сожалеют, что мы э, отдали свое ядерное оружие. Да. Есть мнение, что пусть будем голодными, но надо восстановить надо наш ядерный статус. И вот на этом мне они говорили, ну пожалуйста. Вот чтобы вот этого разговора о ядерном статусе не было. Мы сделаем все возможное и невозможное для того, чтобы uh -huh. Украина была очищена от оккупационных войск. Такой был разговор. Ну, на таком высоком уровне и конгрессмены, и сенаторы, и госдепартаменте абсолютно говорили, что... Мы, я же выражал еще такую обеспокоенность по поводу того, что ну, в связи с дальнейшими там действиями там в восточных регионах Украины, я говорю в последнее время что-то уйдут такие предупреждения, что если Россия продвинется в материковую часть, то будут какие-то такие-то действия. Мне говорю создается впечатление, что Крым стал предметом торга и могут забыть. Ну, меня заверили, что это не так, что пока каждый, хоть один квадратный метр чужой территории будет оставаться под оккупацией, санкции будут продолжены. Ну, санкции, они говорили, первый этап, Турецкий. этап. Ну, мне еще сказали, я сам высказался по поводу того, что ну, нынешние санкции, кому-то там счет закрыли, кому-то запретили вес. Это говорю, как булавочные уколы, да. Ну и сказали так, наш корабль разворачивается очень медленно. Но потом, когда развернется, они очень быстро почувствуют. Ну, надеюсь я на это. Будем см смотреть и ждать этого. И последний вопрос все-таки, вот возвращаясь к вчерашнему событию, Женеву. Вы, как человек, который ну, видите весь этот процесс, который происходит, намного глубже, чем мы, потому что вы исторически его помните. Что для вас Женева? Я бы не стал комментировать Женевские соглашения, потому что не видел этого текста. Но одно то, что там э, не упоминается Крым это вызывает тревогу, конечно. Хотя я тоже понимаю, сейчас, видимо, главная задача остановить вот это продвижение, чтобы оно не приняло такой широкомасштабный характер. Но я не думаю, что это все-таки будет уступка Западу, а Западу и а России на, в обмен на то, что они будут продвигаться дальше. Uh -huh. я, еще, ну, я еще там им сказал, я говорю, ну вот вы в 1979 году после оккупации России, ввода войск России в Афганистан тоже вводили санкции. И пока развалился Советский Союз, нам пришлось 10 лет ждать. Я так еще сказал, видимо, я не доживу до того момента, когда все-таки будет освобождено. Я не рассчитываю 10 лет прожить. Но они заявят, да вы что, вы обязательно доживете, это будет намного короче. Ну, насколько короче, они, правда, не уточняли.